Ой, хорошо, ведь ветерочек дует, не так жарко. Да, что-то там он, тучки такие непонятные. И как бы такое небо серое все. 6 часов, а уже так. Хотя там он просвет виднеется. О, на мотике. Пошли суровые подъемы фетосиски. Переключилась. 2 деления. Я как Чак Норрис кручу педали в горку. Фух. Вроде как пахнет дождем. Я как Чак Норрис. Хоть запаха тут нету, это мусорка переехала в другое место. То тут вечно проезжаешь, воняет мусоркой. Между Феодосией и Орджоникидзе получается свалка. Фух. Хорошо. Полпути уже до Орджоникидзе, можно сказать, проехали. Сейчас он подняться на перевал. И там уже спуск. Фу, хорошо. Шик-шик-шик. Собаки в кустах где-то. Бегут собаки, что ли? Не догонят собаки. Фу.
Завтра надо будет уже смазать цепь. Что-то начинает уже. Летом, да, надо чаще, наверное, через каждые 3-4 покатушки. Тем более тут я езжу в горы, где пылюган, леса такого нету, и все в пыли. Одна пыль, горная пыль, и оно на цепь оседает же. И не очень потом. Это в Ялте, там где горные леса, там все в этих соснах, дубах, там лес, сплошной лес. Там, да, там особо пыли никакой нету. А здесь, к сожалению, лесов практически нету. Фух. Вроде там тучка вроде как непонятно стоит где-то здесь, там он дальше Арджо Коктебель, вроде и тучки нету, или она и там еще есть. Это так кажется отсюда. Фух, сейчас будет спуск. Пока есть 2 деления. Будем переставляться там уже внизу самом. Вроде как и не похоже на дождь, а вроде и похоже. Вот это непонятное серое, но оно не туча, а сплошное такое. Что оно польет, не польет, кто его знает. А прогноз я на сегодня не смотрел, ну вроде над Коктебелем там нормулит все. Ладно, посмотрим. Сейчас будет спуск. Проверьте тормоза. Заехал велосипедист тоже на этот перевальчик. Красота, ляпота! Самый живописный спуск в районе Феодосия. И самый крутой. И самый протяженный.
непонятно, будет дождь, не будет. Сейчас до Орджоникидзе домчим, посмотрим. Стоит ли ехать в Коктебель или нет. Песня. Новый асфальт, конечно. Но я торможу как бы. Особо разгоняться не хочу. Ну, можно там 60, 70. Ну, здесь можно отпустить как бы. Вот сейчас уже 60. 62. О, що тут за пилюган? Кто-то гоняет. Идем 45-50 по ровной трассе на МТБ 50. На турбо можно было топить, если была звезда передняя чуть больше, то можно было и 70. Парит, наверное, пойдет дождь. Он что-то уже капает. Хорошо, что мы домчали хоть до Орджоникидзе. Сейчас постоим, подумаем, стоит ли ехать в Коктебель. Там тучки рассосались, а тут что-то непонятное. Вроде как и на закат смахивает, а если закат, то дождя не должно быть.
меня что-то вроде как запах дождя есть. Кто его знает, пойдет, не пойдет. Такая дилемма предстоит нам сейчас отгадать, пойдет дождь или не пойдет, ехать на Коктебель или не ехать. Туристы собрались в горы. Ну ладно, сейчас свернем, посмотрим. Постоим, подумаем. Тут что-то уже капало. Все, короче, едем в Коктебель, решили. Там стоит, дождь закончится где-то примерно в 7 часов, а сейчас 6:30. Он может просто покапать полчаса и все. Что-то у экскурсоводов накрылось там. Думаю, прям ливня не должно быть. Должно просто покапать. Ой, блин. Ну там вроде ближе к Коктебелю более-менее погода. Они ж вроде как погоду смотрят там где-то, которые вот людей возят. Так что, наверное, они тоже думают, ехать чи не ехать. И такие, оп, поехали. Вон они здесь поднимаются. А мы дальше затащим в горы. Там вроде в Коктебеле небо более лучше, чем здесь. А там кто его знает.
Сейчас нам налево надо уходить в горы. Нам главное до Коктебеля доехать по горам, а назад, в принципе, можно по асфальту ехать, если что. Давай, прекращайся, дождь. Покапал и хватит. Пылячку чуток притрусил и хорош. Туристи гуляють.
Надо доехать в Коктебель, пока не пошел сильный дождь. Так, нам сюда налево, опа.
Вот такая погодка, да. Ух, ух, стрибаем тут по горам. Так, в Орджоникидзе вроде уже разведнелось. А вот в Коктебеле что-то непонятно. Фух. Трясогучка тут. Да-да-да-да-да-да-да. О. Капает, зараза. Но мы уже близко к Коктебелю. Там хоть спустимся на набережную, где-то можно спрятаться, если прям пойдет дождь. Переждать там часик или сколько. А назад уже можно по трассе рвануть. Нам главное было проехать вот этот горный участок. Так.
Captain Jack, hey yo, Captain Jack. Hey yo, Captain Jack. Jack. Это надо по приезду сразу брать.
Едем с Коктебеля в Тихую бухту, а с Тихой бухты в Орджоникидзе. Проехали уже 39 километров. Стульчик кто-то оставил без присмотра. Тихая бухта. Куча палаток. Куча отдыхающих. О, тут уже заехали одни палаточники. На спортплощадке никого.
Да-да, почти. Почти мы дома. Можно включить даже сейчас дальний, чтобы было хорошо видно. На камеру все, на камеру запись. Вечерний заезд с Коктебеля в Орджоникидзе по горам. Переделение уже. Там море, а тут горы. А впереди горы, там он закат. А ну-ка сейчас посмотрим на большой звезде. Заедем. О, нифига себе. Перекидка, что ли, работает. Настроили мне наконец-то. Ту-ту-ту. Чтоб не сглазить. У нас осталось 3 деления, но нам даже Орджоникидзе хватит. Еще километров 7 где-то. 7-10. О, машина идет как хорошо. На турбо. С большой звездой. 51-й. На изи. Щебень летит по сторонам от Биг Бетти. Задняя покрышка Биг Бетти. Такая мощная. Да. Что там у нас по размеру? 2,8 ширина.
27,5 на 2,8. Ты мой магнит. Ты война. Магнит. Война. Тащим, тащим, тащим. Прошли рубеж. О, перекидочка работает, как хорошо. Класс. Просто волшебно. Спускаемся на трассу. Трасса Е95. Сейчас включим дополнительное освещение. О, все. Можно чухать.
сюда подключим. Проехали 43 километра. Ох ты, яму перепрыгнули. Так, время у нас 8:30. Сейчас уже он в 8:30, уже почти темно. Последний месяц лета. Почти доехали до Орджоникидзе. Орджоникидзе, добро пожаловать! Сейчас поедем в сторону завода. Покажу вам красивый вид на Коктебель со стороны заброшенного завода.